Привет всем! Итак, у нас на канале обзор компрессора Hyundai. Вот такая модель. Вот так он выглядит в запакованном виде. Ну, ничего особенного, наверное, как и все остальные. Почему я решил записать данное видео? Об этом я скажу, наверное, в конце ролика. Поначалу просто пробегусь, почему именно этот компрессор был выбран в качестве компрессора для дачного использования. В основном он покупался для продувки водопровода на зиму, чтобы система зимой не замерзла, не потрескалась. Вот. Этот компрессор был выбран на самом деле в основном по отзывам в интернете, конечно же. Люди отмечали стабильное качество изготовления, качество работы компрессора. Вроде как было заявлено, что нету нигде ржавчины на корпусных деталях. Собрано все аккуратно, нигде ничего не травит, воздух нигде не уходит. Ну, как будет на самом деле, мы с вами посмотрим. Для меня это первый в жизни компрессор. Вот, у меня его до этого не было, поэтому я в этом деле совершенно не специалист. И, наверное, специалистам в таких вопросах это будет совершенно неинтересно. А вот людям именно таким типа меня, которые выбирают себе какой-то компрессор для прокачки воздухом системы перед зимой и может еще для каких-то мелких работ, это видео, наверное, будет полезно. Еще раз в конце ролика я еще раз расскажу, почему вообще я решил записывать это видео. Вот, кстати, отмечу интересный момент. Везде и всюду этот компрессор заявлен как сборка Тайвань. И именно поэтому народ, значит, за это голосует двумя руками, что Тайвань лучше, чем Китай. И более качественная сборка. Но вот опять же, получив эту коробку, на коробке мы видим надпись, что сделано в КНР. Поэтому будем собирать согласно инструкции, будем включать, смотреть. И потом будем смотреть, что он может, что он не может. Сейчас я расположу как-то это все поудобнее, поставлю камеру на штатив, и мы приступим к сборке. Так, ну вот так у нас выглядит комплект поставки. Собственно, сам компрессор. На нем висит мешочек, в котором находится воздушный фильтр и болты для установки колес. Сами колеса. Почему-то одно в пакете, одно без, просто в коробке валялось. Также валялась затычка. Подозреваю, что от разъема Rapid для подключения, собственно, пневмоустройств. И инструкция по сборке. Итак, наш компрессор в собранном виде выглядит вот так. На него установлены колеса с помощью болтов и гаек, входящих в комплект. Установлен масляный воздушный фильтр, в котором несколько капель масла было капнуто перед первым запуском. Все согласно инструкции. Также написано, что откручивается крышка слива конденсата. Вот она рядышком лежит. И при первом включении написано, что надо дать поработать 10 минут на холостом ходу, то бишь, я так понимаю, с выкрученной крышкой. С выкрученной, да, все правильно, с выкрученной крышкой. Вот, поэтому сейчас будем пробовать запускать. Длина кабеля питания компрессора всего около метра, поэтому будем использовать удлинитель. Итак, барабанная дробь. Поехали. Не поехали. Вот, поехали. Ну, на самом деле работает, по крайней мере, пока что он очень тихо. Реально шума практически никакого. Ну, то есть, вот на улице, совсем тихо. Ну, то есть, можно сказать, что даже на уши не давит совсем. Воздух вот так, можете слышать, вовсю идет. Видно даже, как работают поршни, которые нагнетают воздух в ресивер. Также видно, как работают, или не видно, вон крутится вентилятор охлаждения. Так что будем надеяться, что эта штука будет работать. Немножко по качеству сборки. Но на самом деле ржавчины действительно нигде не видно.
Вот. Но есть местами неаккуратная сварка, брызги сварки, которые остались на корпусе. Вот. А так в целом пока ничего сказать не могу. Сейчас он притрется. Мы закроем отверстие слива конденсата, попробуем накачать давление, замерим, сколько это будет по времени. И уже дальше я, собственно, расскажу, для чего я собрался снимать это видео. И, может быть, даже снимем потом новое видео, где покажем что-нибудь еще. Так что сейчас пока у нас первый холодный пуск. 10 минут. Так вот, мы подготовили компрессор для первого накачивания давления. Заодно проверим, за какое время он это делает. Проверим, где течь воздуха есть или нет. Далее ему поработать на холостом ходу. В общем, все согласно инструкции. Сейчас мы попробуем сделать замер и заодно поймем, за сколько это происходит и как качественно он собран. Вот мы сейчас включаем компрессор и понеслась. Будем следить за стрелкой на манометре. Для удобства я сейчас даже расположу съемочный аппарат. Как-то поустойчивее. Плохо видно, поэтому буду держать в руках. Вот идет накачка давления. При накачивании давления он, конечно, стал чуть громче работать, громче тарахтеть. Но опять же, достаточно тихо работает, совершенно не критично. Можем заодно наблюдать, что у нас в манометрах показания плюс-минус совпадают. По идее он должен до 8 бар накачать и отключиться. Вот так это выглядит с разных сторон. Тут наклейка, кстати, осторожно, труба горячая, и она действительно даже при холостом ходу нагревалась. Ну, правда, теплая была слегка. Но труба, наверное, действительно горячая, когда именно под давлением работает аппарат. Вот у нас почти набралось давление. Но последний он атмосферу очень медленно качает. Прямо совсем нехотя. Так. Ну, не быстро, друзья. Время накачивания полного ресивера 24 литра на давление 8 бар составило 2 минуты 24 секунды. Прямо скажем, не рекордсмен, судя по отзывам по другим компрессорам. В конце был пшик. Это он травит чуть-чуть, стравливает давление для облегчения пуска двигателя дальнейшего. Вот. Ну и так, чисто на слух, у нас тут ничего не шипит. Ни в сливном отверстии, ни в этом блоке с клапаном, ни в соединителях. Ну, на слух, по крайней мере, не слышно. Вот. Ну вот, как-то так. Ну и в конце, как и обещал, для чего вообще я решил снять это видео. Все на самом деле достаточно просто. Вот те самые 2 видео в интернете, которые есть по этому компрессору, они совершенно не показывают, что он может, что он не может. В том смысле, что непонятно, можно ли с помощью него что-то подкрасить, хватает ли у него давления для продувки того же самого водопровода. То есть те видео, которые есть, они выполнены из серии: вот смотрите, я купил компрессор, вот я его собрал, запустил, вот он работает. Все.
как бы, и что? Ну, работает, да, наверное, он должен, если он новый, работать. Вот, а в следующих видео мы попытаемся показать, можно ли с помощью него что-то подкрасить, может ли он продуть водопровод на зиму, хватит ли у него для этого и сил, и величины ресивера. Ну, в общем, как-то вот каким-то таким образом. То есть ждите новые видео, и мы что-нибудь попытаемся изобразить. Всем до встречи.